Начинаем с самого начала. Попал хоть под бересту-то или нет. Урка пришел у нас, а ни дочки, ни сыночка нету, ни Бери, ни Велеса. Вот сейчас будем греться. Начинаем с такого костерка. А потом будем по мере разгорания дальше работать. За водой некогда, пока снег. Так, ладно, не до съемок, пусть разгорается, потом все расскажем, все потом. Вот такие нижние сучья выручают. Нижние сучья от елок всегда сухие. Очень хорошо, здесь прям рядышком все, они везде, весь низ сухой. Их накидываешь и сразу жар сильный дает. Сейчас и чайник, котелочек закипит, даже без крышки. Крышку затоптал где-то по-серьезному. Перебирать надо, как откидывал снег, отгребал и, видать, закинул куда-то ногами. Лыжи и ногами греб. Это сейчас вот отошла. Вон сделал освещение. Феррей фонарь у меня. Он яркий светит. Там 4 батарейки 18650. И они на всю ночь, а то и на 2 хватит. Дают серьезный этот. Повыше, а то синтетика вспыхнет еще. Наколенничек. Лучше вот штанишки подсушили. Мне суконка, главное, нужна для ночевки. И вот флис, поддевка флисовая, штаны. Иначе некомфортно будет ночевать. Ну все, варежки отогрелись. Сейчас включаю эту вебку на... Поставлю, вон там режиссера-то нет. Приходится придумывать ракурс и еще одну сушину. Вот разрублю на 2 как раз, наверное. Если не на 3. 2 длинных вот. Сделаю, удлинять буду. Потихоньку растягиваю костер в длину. Это еще далеко не надья. Это для обогрева только он этот снег скипятил. Короче, все сушится. Сейчас что самое первое успеет парашютка, наверное. С парашютки хоть штаны накинуть. Баженовские он штаны. Булькнулся я хорошо очень. Флис вроде тоже быстро сохнет, а все равно боязно близко-то вешать. Ночка длинная, потом все расскажу. Как я так попал опять. 5-7 лет назад только купался. Кстати, в этом же ручье. И теперь опять.
И вот таких бревнышек надо как минимум штук 6 на нашу дочку. Фу, на нашу ночевку. Это у нас 12 часов ночи. Не как в Подмосковье. А то где-то смотрел в ютубе. Надью делают из 3 бревен и хватает на всю ночь. У нас по-любому не хватит. Урки Генчик. Один ты у меня умный, да? Если хозяин зовет, не собирается. За лосями это они там ушли. И отзывал и орал, и потом стрельнул. И вот урка догнал. После того уже, как я провалился, уже подыскивал место для ночевки, для обогрева, точнее. Теперь уже задумал, что и ночевать придется. Потому что в сыром выходить на тундру, там 12 километров, из них половина по такому болоту длинному. А там такой ветерочек будет, что мухой обледенеешь. Не пойдет по-любому. Надо. Чтобы выжить, надо именно переночевать. Для этого и существует таежный костер Ноди, который мы потом собираемся здесь сделать. Это, конечно, не Ноди, это пародия. Это начало только. Вечерний костер для обогрева. О, у нас. А потом мы его растянем и уже срубим, сходим. Сейчас маленько одеться, срубить нормальных сушин и уже уложу их, растяну чуть подлиннее, и тогда будет Ноди. Пока он разгорается, сейчас сюда сушинку нормальную надо срубать, кидать. Ну вот, сейчас начинает походить на настоящую надью, только еще подлиннее будет. И поровнее бревна положим потом. А это сейчас даже вот за все это время еще даже снег не закипел, котелок. Где там? Видно, наверное, на грани, но я, правда, не целью и не задавался именно котелок закипятить, а больше ветками, сучьями занимался. Вот подстилку он какую сделал себе. Он отражатель. И вот еще у меня рулончик как был, 2 куска. Вот один отражатель, один, если что, он вроде как снежок собирается начинаться. Если снег пойдет сильный, то надо вот так здесь веревка. Вот, кстати, вот это пригодится. Шнур вот постоянно на рюкзаке таскаю. Это 50 метров. Вот его натяну вот тут вверху. И вот этим дернитом типа навеса крышу над собой сделаю. И тогда более-менее будет. Сюда надо какие-то будет на пол пару бревнышек положить, чтобы не на снегу ноги стояли. Сначала думал, что далековато костер, что это двигать придется сюда. А сейчас смотрю, когда разгорается, если потом еще сухих хороших бревен положить,
Фу, тепло прям идет солидное. Я думаю, нормально на этом расстоянии будет. Ближе можно загореться, задымиться. Суконочку на ночь одену. Суконочка уже почти просохла. Всех дольше сохнет. О, даже видно, что стоит колом еще. Я их уже и пробовал и рядом вешать. Горка с флисом. Брезент не дает просыхать. Хоть и вывернул наизнанку флисом наружу. Может попробовать брезентом наружу это повесить. Может, быстрее будет сохнуть. Но я боюсь, брезент не сгорел бы сразу. Или наоборот, брезент меньше будет, чем флис, шансов сгореть. Ну, короче, брезент с флисом вообще не это. Дубовые. Вот просто флис уже все, сухенькая. Да она в принципе все. Чуть-чуть вот внешне сыроватая. Вот здесь еще побудет. Подстанники, так как говорится, флисовые. Вот маленько есть еще. А эти явно надо ближе. Дрова. Горка, короче, мне не нравится. Суконочка вот эта, да. Вот еще барабан. Это я зря отвернул. Ух ты, у меня тут и этот. Вот это место, низ, досохнет. Я как нырнул по грудь, по самой титьке нырнул. Успел на лыжную палку облокотиться, выхватить нож. У меня нож вот так ношу. Чуть не в костер. Вот, наверное, видно. Двойной подвес на животе. В любой момент. Где там не видно ничего. Раз, и все. Нож в руке. И облет, и что-то все пропало. За счет ножа, короче, ножом облет. И подтянулся, и на палку лыжную уперся, и вылез. А ноги сами всплыли в лыжах. Лыжи сразу всплывают. Удобно получилось где-то. Провалился, и лыжи сразу кверху. Без проблем на лед выполз. А тут вот ходил, искал. Метров 700 я вот от полыньи сейчас сюда отошел. Ну, не знаю. Утром посмотрим, как будет состояние. Лучше бы, мне кажется, и не нашел. Просто обессилишь и все. Ходить, бродить, искать, где там сушины хорошие. Здесь 2 штуки присмотрел. Метров, наверное, 50-70. Одна метров 50, другая метров 70-80 отсюда. Попозже чай попью, да сбегаю, их срублю. Здесь все заготовлю рядышком, чтобы все лежали. И только успевай подкладывать, тогда можно и спать будет. Это единственное, если снег начнется, то крышу придется делать. А так хотел постелить этот дернит, на него ложиться. А так, если что, лапнику еще добавлю. Ну, короче, вся ночь впереди, трудиться, трудиться и трудиться. Все еще у нас впереди. Работать будем. А чайник все еще не закипает. Сейчас я его быстро закипячу, наклоню. Кружечку выпьем, кружечку зальем в термос. То, что у нас термос пустой давно уже. И пойдем стучать топором. Крышу даже не знаю, делать или нет. Наверное, сделаем, потому что снежок пробрасывает. Вот даже видно, сколько снегу подкинуло. Не высохнут они у меня тут. Надо вешать над самим. О, здесь другое дело.
суконка что хорошо вперед запахнет овечьей, горелой овечьей шерстью, чем загорится. О, где-то уже пахнуть начал. Это как предупреждение встает. Если овечьей шерстью пахнет, такой подпаленный, значит сильно близко к костру где-то. Вот рукава, наверное, близко были. Штаны как бы тут не вспыхли. Штаны уже можно одевать. Ладно, работаем дальше. Спать пока нам рано. И ночь длинная-длинная. Здесь очень длинные ночи. Это не как где-нибудь в средней полосе России или в Подмосковье. Так, ну, под чаек-то мы потом еще включимся. Наконец-то Беря пришла. Теперь можно и чайку попить. Вот так примерно выглядит сейчасшняя ладья. Надо мной вон какой навесик. Топчанчик и навес. Снег идет. Нам уже теперь не страшно. Штаны с парашютки высохли быстро, но одевать не стал. Если спать, то боюсь, что их прожгет. Тем более я там приготовил 2 еловые бревнышки. Надо сюда притащить сейчас. Их положу. И можно попробовать спать. Но можно сначала... Сейчас чайку попью, потом иду за бревнышками. Потом бревнышки ложу. Уже нормальные, сухие, явные. Стоячая, сухая была. Срубил. И это... Супчику можно сделать. У меня там супчики есть. И шоколад поплавился. Вот сейчас чай с шоколадом. Вот 2 банки сгущенки у меня тут самое главное. Мой допинг. О. Продырявлю дырочки. И в прикусочку не надо ни сахара, ничего. Чаек буду попивать. И сразу жизнь малина будет. Все силы восстановятся. А то уже все подумывал, не бросать ли все к черту. Весь этот промысел, блин. Такие вот ЧП. Последний раз 6-7 лет назад было. Это когда у меня ролик там, тоже я с камерой был, записал, как же называется-то, тяжело доставшийся соболь, что ли. В канале есть ролик на название такое. Это я там тоже на этом же ручье, только в 3 километрах ниже, возле устья, где он уже в речку впадает. Тоже он по озеринке, по такой идет, этот ручей. Озеринка, наверное, метров 25 шириной. А этот ручей, он 2 метра всего шириной. И у него русло по центру этого озера проходит. И тоже вот где через русло пробегать само, керакс, и провалился. Также с лыжами. Тоже сушился. Тоже Баженова, выживальщика, вспоминал. А сейчас вот и Биар Грилзов, и всех вспомнил. И у всех оператор рядом ходит сухой и снимает их. А тут трясешься, как этот. И жалеешь. Никого нет вообще. Здесь надо выжить. Все по-настоящему. Документальный фильм от первого лица. Ну, теперь-то уже выживем. Сейчас только потаскать бревнышки. Похоже, снежок конкретный пошел. Нам уже не страшно, мы под крышей. Лапнику чуть-чуть буду добавить. Маловато. Там жерди лежат и лапник.
Здесь тепло под низ будет подходить, более-менее. Со спины не так тянет, что отражатель есть. Дернит хорошо. И отражает. И сегодня, и слава богу, ветра нет. Там на тундре-то все равно тянуло, чувствуется. На болоте. Если бы я мокрый пошел на болото, не знаю еще, как бы там что получилось. 12 километров возвращаться, это ой-ой-ой. Да хоть и на ту избушку, на которую хотел, 8. 6-8 примерно оставалось. По профилю хоть, но корка такая сейчас, лыжи об эту корку проваливаются, ломают. Это, ну, тяжело идти. Вязко как-то все равно. Нету, взъема нету, как у нас говорят охотники. Взъема нету никакого, еле-еле ползешь. И тут с этими лосями заморочились. Велес самый вязкий оказался. Ни на выстрел не прибежал, ничего. Ну, будем ждать, может до утра еще и он появится. Если где-то встали, то мог и дальше работать. А у нас все равно бумаги нет, они нам не нужны. Я просто на тот профиль хотел свернуть напрямки, что параллельный профиль север-юг, и я по которому шел, кулемки взводил, и соседний параллельный в 2 километрах от него тоже север-юг. Можно по нему было бежать дальше. И я смотрю, собаки ровно по нему кого-то работают. И не время от времени лай доносился, потом лай не слышно, но все равно с остановки видно по навигатору, что останавливаются и на месте подолгу. И все время на профиле. Думаю, ага, по профилю прям лоси идут. Дай-ка я вас обрежу, чтобы снять уже, как говорится, и саму работу, и собак попробовать снять. Коленка. Ну это. И получилось, что озерко стал перебегать и врюхался. Были бы собаки, по собакам бы видно было все равно. Это, у меня был такой случай, что этот же урка, он молодой был, и он мне показал, голову на бок наклоняет и в лед прислушивается, прям под лед слушает. Понятно стало, что-то он слышит подо льдом. Я взял лыжной палкой тюк, стукнул этим острием. Оно легко пробило ледок, там 2 сантиметра толщиной. Ну, думаю, о, так и в наледь можно врюхаться. Надо проверить, какая глубиной наледь-то, хоть не по щиколотку или выше. Лыжную палку в это отверстие. Отверстие такое с палец толщиной, с большой палец. Это, ну, как раз ручка этого в притирку пролезла. Ручка лыжной палки. И я туда лыжной палкой и раз опускаю. А она лезет и лезет. И я так жить и до самого кружка и не достал дна. И я тут, и мне плохо аж стало. Это я стою на 2-сантиметровом ледочке на лыжах. И он в любой момент рухнет туда. А лыжная палка мне по плечо такая высотой была. Ну, по-любому, короче, мне по горлышко или совсем хлебану сразу. Аж шапка дыбом стала, волосы дыбом стали, шапку приподняли. Это 2 метра от берега это всего. Я задом потихоньку отошел. Ёлки-палки, думаю, вот это да. И тоже так же вот с озерка ручей впадает, подмывает там и все. И это после 30 градусных морозов такое может быть. Поэтому везде на 100 раз надо все проверять и проверять. Так и тут проверил, выбежал на озеро-то, несколько раз палкой сильно тюкнул. Не поверил, на всякий случай достал топор с рюкзака, порубил лед, ну, сантиметров 7 прорубил, ну, нету еще воды, больше 7 сантиметров толщиной, ну, нормально, вовсю будет держать. И все, и начал перебегать. А по центру, где само русло этого ручья идет, там, оказывается, вот это с болота, что вода идет, она какая-то особенная, она
теплая или хрен ее знает, какая-то гнилая, она подмывает. И все. Я на самой середине, на русле ручья. На этом же ручье, где и 5 или 7 лет 7, наверное, назад. Где вот тяжело доставшийся соболь, ролик у меня. На этом же самом ручье повторила. Такие дела. Ну ладно. Все равно выживем. Теперь-то уже выживем. О, кипит вовсю. Завариваю чай, пью со сгущеночкой. И иду дальше работать и еще раз работать, как завещал великий Ленин. Спать потом будем. Время, кстати, наверное, всего часов 7. Ну, 7, не 7, может 9. Надо будет глянуть. Специально сейчас гляну, потом опять включусь и скажу, сколько время. Вроде кажется, столько работы сделано, ночь так медленно идет, а на самом деле сколько раз замечал, это время совсем мало. То есть вся ноченька впереди. И вот надо заниматься хорошими сушинами. И это совет тем, кто там собрался у костра ночевать, особенно вот здесь, где в Хмау-Янау, по северам, где ночи больше 12 часов, никаких 3 и даже 4 и даже 5 бревен не хватит для ночевки. Это я вам говорю со своего опыта. Ночевок, ну, не меньше 16-18, потом полежу, повспоминаю специально. Ночь длинная, можно лежать, вспомнить. Может, уже ночевок 20 было. За мои скоро 40 лет, 40 сезонов. В 2024 будет 40 сезонов. В первый сезон, вот точно знаю, 4 ночевки у меня у Надии было. Ну, зимой, все зимние. По снегу уже. Осенние, зимние. Ну, 4 раза приходилось коротать ночи вот у таежного костра Надья. Это первый мой сезон в 84 году. Потом пореже, как-то пореже. Чем больше избушек настраивал на участке, тем меньше приходилось ночевать. А тут вот под старость лет угораздило. Но спину-то уже опять холодит, надо спиной поворачиваться к костру, греть. Ладно, пока заканчиваю, потом продолжим. Пора опять портяночки наматывать. Просохли, а по пульке досушивать дальше. А то ножки от резины все равно холодят от снега. И вот сюда толстые по центру укладываем, большое. Может, даже попробуем поспать. Чаек попили. Кстати, время так и не посмотрел. Вот сейчас сколько время. Гляну. Так издалека выглядит мой таежный бивак. Да, Урка? Все, класс. Сейчас потолще зарядим сюда. И можно отдыхать будет. Так, кстати, время глянул. 10:45. Ну, почти 11 часов. Не угадал я. Думал, часов 9. Долго я копошился с этим, как его, просушиванием. Ну, правда, горку так и не просушил. Вон лежит заснеженная сверху. Где-то надо прямо над костром вешать. Ее то одним боком повесишь, она другой бок сразу дубеет прям. Суконка уже высохла. Баженовские штаны высохли. Я баженовский называю. Он в таких штанах постоянно ходит. Это буря в пустыне, камуфляж. Я только его покрасил. Это масхалат с него делал. И сверху таскаю, когда снег сырой, стряхивается снег хорошо.
А так она синтетика. Я больше люблю вот натурал. Сукно, как вот эти портяночки. Ни хрена им не делается. Вон прям над искрами висят, ничего они не загораются и не прожигаются. Это, быстро высохли. И точно так же вон суконка. Все, готовая на ночь, можно ее одевать. И если угли упадут на меня случайно, а искрить потом будет хорошо. Это сейчас еще не очень искрит. Здесь трухлячок и одну вот листвяжную, крайняя вот листвяжная. И еще две там листвяжных есть. А еловые положу, искры полетят. Вот чтобы не прожгло, суконкой укроюсь или одену на себя, или просто укроюсь сверху с ней. И уже надежно не прожгет. А вот эту парашютку ее сразу прожгет. Ладно, идем за следующими. Пору стих прочитать. Правда, я его весь не помню, как всегда. Любите человека у костра. Кто бы ни был он, пастух или геолог, ему сейчас принадлежит огня осколок. Ему глухая ночь сейчас сестра. Это строки из стихотворения, а полностью не помню, кто из зрителей канала, если такой стих знает, найдет, напишите, пожалуйста. Очень нормальный стих такой для таежников, кто часто у костров ночует. До этого с метком попил. Сейчас попробуем со сгущеночкой. Вот так я делаю. Блин, никак и не поснимаешь. Ой, какое зарево там у меня. Красота. С бревном иду. Красотища в ночном лесу. Горка только досушивается, штаны. Остальное все успел просушить. Урку занесло снегом. Урка, спишь? Так, это длинная, ее напополам еще надо будет. Проверим, у нас ЛЦУ работает. Еще как работает. Ложись, ложись, ложись. Все путем. У Бери что-то этот ошейник не работает ни хрена. Прибежала с выключенным. Или сдох уже, все. Им лет 8, наверное, этим ошейником. 7-8. Наверное, пора. Аккумулятором капец. Хотя утром с полной зарядкой одевал на них. А к вечеру все уже получилось. Ионный ошейник сел. Урки еще светился. Вон она у нас как прекрасно горит. Сейчас посмотрим, как оно издалека смотрится. А
Здесь темнота полнейшая. О, как красиво. Гори, огонь, как Прометей, и для людей ты не жалей огня души своей. Много жарких разжечь костров, побратиму бродячих ветров. Это тоже будни промысловика, стихотворение есть. Потом все его вспомню. Что-то это трудно охотникам быть, по следам соболюшек тропить, трудно мудрый закон постигать. Это трудно понягу таскать, трудно мудрый закон постигать. И что-то тяжело брести из последних сил, а борща-то никто не сварил. Отрывки, короче, помню. Потом найду, или может подписчики тоже найдут, можно будет это в комментариях выложить. Очень хороший стих про промысел, именно про промысловиков. Будни промысловика так и называются. Тоже ни автора не помню, нифига. Ну вот, отдельные строки. И брести из последних сил, а борща-то никто не сварил. В точку, как сказано. Ну сейчас вот мне и борща-то не надо даже. Чаю со сгущенкой напился, так вообще не кушать не хочется ничего. Вот. Даже супчику, если похлебаю, чуть попозже. Обед у нас будет в середине ночи, часа в 2. Сейчас искал не фотоаппарат, а этот фонарик второй. 2 фонаря на голове, а сам ищу. И вот получилось как у Панова. С вебками было 2 вебки на голове. Так у меня 2 фонаря на голове. Заночевался, называется. Горка подгорела, низ. Вот сам материал тонкий. Подклад, который внутрь заправляется. На обоих штанах. На обоих штанинах. Использую как подушку, а потом в рюкзак. Не буду одевать. Более-менее тепло стало. И это с парашютной тканью нормально во флисе. Флис и парашютная ткань, больше ничего не надо. И штаны, горку одевать эту. Вот так. Будем коротать ночку. Очень даже удобно. 6:30, а нет даже признаков зари. И в ветках елей сторожка дремлют глухари. Ребят, кто знает такой стих, тоже пишите целиком. Буду рад, если найдете. Вот у меня компас и навигатор отражаются, греются, чтобы батарейки не сдохли. Может еще пригодится. Сегодня пока чапаем до избушки. Все, сматываем удочки. Все, сгущеночку отверстие замял мультитулом. Можно убирать, ничего уже не протекет. Тем более она на морозе густая. Можно в рюкзак. Догорают наши последние из могикан. И там скоро светать начнет. Небо начало сереть, голубеть. Первая серость появилась. Вот, GPS-ку забрать с компасом веревочку
Вот, всю намотал уже. Спасибо ей. До следующего раза пригодится. Всегда на рюкзаке с собой. И ружье, если что вешаешь на рог, то ружье не об железо, не об прут трется, а об веревку. Не вытирается так ствол. Удобно очень. Сам придумал на этом метизе так. 2 рога. На них наматываешь шнур. Маленько выгнул раму, чтобы она X-образной формы была. И тогда стволы не это, даже 2, когда несешь, не задевают об раму, не стучат. Тем более здесь веревка, когда натянута, об веревку только задевает. Эти вот лямки с парашюта, с парашюта говорю, с пожарного рукава широкие, никогда не скручиваются, не врезаются в плечи. Хоть какой вес неси, хоть 70 килограмм, это ничего в плечи не режет. Тоже широкий поясной ремень, также с парашютных рукавов. И застежка вертолетная, ремень безопасности с вертолета. Подогнали подписчики тоже с надыма. Спасибо огромное. По-моему, Алексей звать. Так, таскаю очень удобно. Легко отстегивается раз. И сразу она поехала. Так вот дергаешь нифига. А когда с этой, то она ползет. Легко сбросить одной рукой.